ребята, на календаре 6 ноября, на часах 10 часов утра. Третью рыбалку подряд, третий день я уже брожу по Дубне с мормышкой, грубо говоря. А все почему? Потому что каждый день просто какие-то чумовые ветра у нас сейчас на нашей территории господствуют. Вот приходится выбирать подветренный берег, прятаться за склоном и ловить в ногах. Больше ничего не остается. За моей спиной сейчас новая акватория. Для вас, может быть, для меня она очень известная. Здесь проходили этапы золотой рыбки. Здесь я часто ловил до этого момента. Здесь хорошо спрятаться за бугром от ветра. Метров 200 туда и 250-300 туда. Идеальные условия для ловли на мормышку в ногах. Что мы сейчас и будем делать. Мотаги 562 грамма, Суара 17 года C4+, в размере 2000 SSPG. Леска Team Дунаев 0084 с разрывной 750 грамм. Не смотрите, что она голубого цвета здесь. Это бейкинг 0,3. Тварь Slide Game. Поэтому так кажется, что она голубоватым цветом. Сама леска вот. Начну ловлю я на коротке с одноухим монтажом шарнирным весом 0,18 грамм. Давайте привязываться. Тебе, наверное, не помешает. Нет, нет, конечно. Ой, я одну только там выловил, да. Конечно, попудится вот. А там какая речка, я забыл. О, срез, щука. Серьезно? Да. На червячкам такой? Да, вон срезала. Я думал, хуже будет на воде, ветрище был, да? Угу. Не, очень сильно. Здесь хорошо. Как тут спуститься теперь и не убиться? О, он клюет. По опыту прошлых лет помню, что это хорошее местечко. О, рыба плещется, но далеко. Сейчас мне надо попробовать 0,3 потом поставить. Может быть, я просто не добрасываю. О, срез. Поймаю сегодня хоть жабку-то возьму. Или так и буду срезать. Попробую опарыша. Ну и на опарыш поклевывает. Правда, не очень активно. Все равно.
Эх ты, засранец полосатый. Да, сегодня клев совсем не активный. Еле-еле цепляется за самый краешек. Никакие ухищрения не помогают. Чуть увеличу вес. 0,3 грамма. И whitebait. Заброс раза в 2 дальше сразу, чем 0,18. Сейчас посмотрим, что из этого выйдет. Поработаю пока по дну. Небольшие прыжочки. И пауза. Секунды 3. Сошел, сидел. Опять же клюет вообще. Самый-самый краешек, походу, прикусывает. И стоит, ждет. Так, это уже зацеп. Похоже, с обрывом. Да. Заменил я монтаж. Взамен оторванного поставил тот же опять. Здесь все дальше. Поворот реки. Ловить некомфортно будет из-за ветра. Пойду в обратную сторону. Уже в самых ногах догнал. Нашел дырочку. Но размер, конечно, от окуня к окуню все мелче и мелче. Здесь он крутится, видать, недалеко от коряшки вот этой вот. Whitebait на 0,3 граммах. Я думаю, поставить мотыля сейчас. Ничего не изменится. Окунь будет клевать и на это. Важна неспешность проводки. Спешить никуда не нужно. Да. Дырочка найдена. Половлю чутка.
не утону тут. Показалось, что вода прибывает. Только показалось. Медленно-медленно крутим ручку катушки, неспешно покачивая. Даем заживать на каждом забросе. Размер даже не для соревнований. Через раз. То глаза, то зачетный окунь. То глаза, то зачетный окунь. Ветер просто сказочный. Макси окунь. Ты возле травки стараешься? Ну по-всякому, и возле травы просто будет. В общем, вот так прошла рыбалка сегодняшняя моя. Рыба не баловала клевом, но что есть, то есть. Разнорыбицы тоже не было. Одни окуньки, то мелкие. 2 среза щуки. Такой ветер ловить, конечно, одно удовольствие. В кавычках. Ладно, поживем, половим. Счастливо.